Молодой артист театра «Московская оперетта» Александр Бабенко уже хорошо знаком публике. Главная роль в мюзикле «Маугли» принесла ему премию «Золотая маска». Недавно он показал свою первую самостоятельную постановку – спектакль «Дар ветер». На сей раз Александр и режиссер, и хореограф. То ли притча, то ли сказка. Таинственная и трепетная, где временами страшно, а временами смешно, как в жизни. Удивительный звуковой мир, из которого родился спектакль, это стихи Дмитрия Бозина, актера театра Романа Виктюка. Он читает? Да нет, выпевает их, так, что слово становится музыкой. В спектакле он главная фигура, творец-демиург по имени Дар ветер. Ночью заточенный в логово вложен, лежит кинжал, берега между ножен. В первой своей большой постановке Александр Бабенко и режиссер, и хореограф, а при необходимости исполнитель. Судьба подарила ему очень важную тему – сотворение мира, любовь и утрата, жизнь и смерть, без имен, о человеке и человечестве. Действо состоялось, и мы уже отыграли 8 спектаклей. И слава богу, что зритель приходит, и им это нравится. Это наш зритель. Его пока немного, но они понимают. Они понимают, что мы хотим им сказать. Они понимают на языке жеста, на языке символа, на языке образа. То есть очень приятно осознавать, что не все еще, извините за грубость, отупели от сериалов, вот этих абсолютно бессмысленных, каких-то прямых. Слово, пластика, музыка, компьютерная графика, необычные костюмы. И получилась фантазия, для которой пока еще очень трудно подобрать жанровое определение. Ради нее надо было не спать ночами, подолгу репетировать. Спектакль играется пока под гостеприимным кровом Центрального дома работников искусств. Хорошо бы его заметил экспертный совет фестиваля «Золотая маска», в котором есть подходящая номинация «Эксперимент». Для того, чтобы сделать спектакль «Дар ветер», артисты увлеченно работали в свое свободное время, иногда до глубокой ночи. Именно эти ночные репетиции они сейчас вспоминают с большим удовольствием. Слово Дмитрию Бозину. Это очень большое чудо. На самом деле, любые актеры всегда с наслаждением вспоминают ночные репетиции. Знаете, вот когда до 3 часов ночи, это всегда счастье. То есть, значит, была цель, была какая-то упрямость в душе. Знаете, я первый раз, наверное, на этом спектакле понял, что души актерские, они бывают с зубами. То есть, когда душа вцепляется во что-то и отпускать не хочет. Дело не в том, чтобы больно или там до крови, нет, а в том, чтобы как... Это девочка в анекдоте, помните, которая за ветку березы зубами держится, ее спрашивают: девочка, что ты делаешь? Она: я сок пью. Вот знаете, на самом деле иногда актеры должны так